Вітаю вас на телеканалі Март. Ви дивитесь програму Діалог. Сьогодні гість нашої студії, боєць 79-ї аеромобільної бригади Ілля Шпалянський. День добрий, добрий. З Здесь уже другий, третій день. Сколько ви вже вдома? Сьогодні ну, це буде третя день. Все, вже адаптація пройшла. Так как-то пока все радостно. Все. Ясно. Ну, на самом пока деле... Пока только в... хорошие эмоции. Да, вопросов много, поэтому, к сожалению, да, о многом не сможем поговорить. Поэтому давайте, собственно, о самом важном. Ну и начнем с первого вопроса, собственно, с обеспечения. Потому что, опять же, об этом много говорилось, об этом и много говорится, в том числе, и ты много говорил, в том числе, опять же, даже в Фейсбуке. Что сейчас с пищевым, что с вещевым обеспечением в армии? Ну э, начну, я тогда начну с хорошего, да. с самого хорошего, то что я э, снабжение топливом и боеприпасами, логистика поставлена, ну, на, с моей точки зрения, как с рядового бойца, э, на 5 баллов. То есть там все организовано прекрасно. Э, э, если говорить о пищевом обеспечении, оно есть, оно регулярное. Проблема больше не в налаженности системы, а в нормативах, нормах и э, в той системе, которая существует. Ну, будем так говорить, э, та пища, то однообразие пищи, которое предлагается, именно я имею в виду по линии армейской, мы не говорим сейчас про волонтерскую помощь. Ну, невозможен, человек просто не сможет на таком питании существовать именно в боевых условиях. Он просто рано или поздно загнется, будет или желудочное заболевание, или недостаток витаминов. Поэтому сегодня этот вопрос, насколько я понимаю, решается. И я общался с Гусевым, замминистра обороны по экономике, который говорит, что они сейчас очень активно изменяют именно систему и ждут предложения из фронта по тому, как бы хотели видеть бойцы на питание. Я могу сказать точно, что ну, полгода есть одну тушенку каждый день. Кстати, тушенка качественная. Особенно вот последние месяцы три да. тушенка пошла, ну, как прекрасно. Ну, наверное, на хуже, чем домашняя, но она действительно настоящая говяжья тушенка. Есть только говяжу и только тушенку из мясного, и при практически полном отсутствии рыбы ну, если там не считать, килька иногда попадает и что-то подобие скумбрии. Да, подобие, я подчеркиваю. Вот. вот это вот однообразие, оно, конечно, очень сильно усложняет. Но, опять же, мы, мы делим армейской поставки и волонтерские. Волонтеры, как там вот это известно, кулинарная со, сотня, сухие борщи, сухие супы готовят плюс нам лично и привозят очень большое количество консервации и готовых продуктов и там даже вот мне по моему там личному заказу что-то привозят чтобы приготовить бойцам именно на передовую, потому что ну мы часто готовим меняются, то есть те кто на отдыхе готовят, тех кто на огневу. готовят тем кто на огневой поэтому мы хотим порадовать своих побратимов вкусной едой, поэтому Скажем так, на сегодняшний день вопрос в целом закрывается за счет частично армии, за счет частично волонтеров, но, конечно, мы ждем изменения системы. Вещевое обеспечение ситуация примерно та же. Одеты в основном на сегодняшний день, особенно в зиму, волонтерское, но, насколько я знаю, что вот мы должны уже вернуться, нам уже должны выдать весеннюю летнюю форму. Вот, поэтому, ну, изменения идут. Хорошо, отношения между офицерами и солдатами сейчас на фронте какое? Потому что как бы опять же информация разная, информация противоречивая, скажем так. Ну, тут нужно э, понимать, что э, в первую очередь э, есть офицеры кадровые, э, которые служили в украинской армии до момента э, возникновения конфликта на Востоке. Есть офицеры-добровольцы, есть офицеры, ну, добровольцы, у нас нет такого юридического понятия добровольцы, у нас есть мобилизованные, просто есть кто-то добровольно пришли в военкомат. Есть офицеры, ну, то есть и офицеры запаса. Ну, как правило, конечно, с офицерами-добровольцами взаимопонимание больше. Хотелось бы посоветовать кадровым офицерам все-таки к мобилизованным, которые сегодня в возрасте, как правило, от 30 до 60 лет, относиться все-таки не как к срочникам. Я не скажу, что это там прям процветает, нет, нет уставщины, нет всяких там, э, упаси боже, э, марширу... мы не маршируем и нас не э, мучают всякой ерундой, это точно. Но э, тут должен быть единый коллектив, а не э, «я начальник, ты дурак». То есть сейчас-то понятно, да, сейчас вы дома а как организован досуг там на передовой? Ну нет, Насколько нет. он вообще организован? Ну, не организован нет. ли он вообще? Нет. Я говорю честно, мы не получаем газет, пока мы, ну там, кто себе, когда мы отдыхаем, да, или там, кто имеет возможность поставить телевизор, мы можем посмотреть на Воронеж ТВ. Вот и То есть других, на... я так понимаю, там нет, есть, есть, уже есть сейчас. Потому что большинство... я знаю, что это была проблема в прифронтовой и в, на территории вообще Луганской и да. Донецкой области, что только уже начали СТВ. показывать. Уже начали показывать все, ну может быть все не все именно у нас нет, но я точно знаю, что 1+, плюс 1, пятый канал Интер, это точно показывают. А, значит, э, действительно, я считаю, что солдаты могли бы и что можно организовывать для тех кто на фронте и э, концерты и это нужно не то что можно это нужно обязательно и могли бы и местные жители которые там продолжают жить ходить да можно обязательно нужно газеты вот это действительно ну, в газете да вот есть какое-то такое вот прикосновение там чему-то неважно это у курьер или вот газеты должны быть и должны быть разные может возможность подписываться я не знаю дальше ну мы организуем себе досуг я лично читаю на смартфоне то есть я связь отключаю мобильную я читаю на смартфоне и читаю очень много вот у меня у меня такой досуг что еще ну тоже хотелось бы чтобы священники приезжали почаще вот у нас вот за время прохождения службы в АТО, если не ошибаюсь, у нас священники, по-моему, два или три раза. Ну, по-моему, два раза всего лишь. А вообще это востребовано, очень, востребовано, да? Это очень востребовано. Но нужно отдать, вот к м, чести наших командиров нас никого не сгоняют, как это было принято вот, в украинской армии, что там всех сгоняют толпой, да, там батюшка прошел, всех покропил, так это все красиво выглядит. Нет, у нас действительно идут те, кто хочет. Ну, на службу, ну, наверное, процентов 30 подразделения приходят искренне. Это всегда очень искренне, это всегда очень радостно. И местные, кстати, приходят. Вот местные дети. Я а тогда еще несколько вопросов, опять же, уже непосредственно, собственно, по специальности. Вы артиллеристы? Да. И сейчас, как бы, а война во многом артиллерийская, да? То есть вопрос такой ну, значительный, да. да? То есть, как бы, боевая обстановка в общем, это понятно, как бы, это генералам надо спрашивать. Взаимодействие, потому что от вас, как бы, много зависит, взаимодействие между родами войск. Потому что как, вид, своей... видят то, что да. видят на передовой, они вам должны как-то передать координаты, все. Насколько вообще это сейчас все... А, ну, э, я э, все-таки находился на участке фронта, который э, не двигался вот это одна ситуация когда идет движение там отступление наступление другая но на нашем участке с моей точки зрения как солдата э, взаимодействие между низовыми уровнями подразделений да там то есть э, батальоны нет точнее роты батареи э, там артиллерия сектора с моей точки зрения постоянно очень высоко то есть на сегодняшний день э, очень быстро очень оперативно грамотно система корректировки и ну скажем ничего вне лишнего нет толково организовано не хватает технических средств наблюдения с моей точки зрения вот это другая проблема что мы что понимали это технические средства наблюдения это дальномеры вот это достаточно дорогостроящие устройства а, с моей точки зрения нужно весь передний край оснащать дальномерами и обучать корректировщиков не только отдельные какие-то посты вот и конечно ну нужны беспилотники хорошие операторы этих беспилотников я считаю что их нужно в сто раз больше чем их есть они вообще есть сейчас и насколько они эффективны кстати ну я не сталкивался именно с их работой я знаю что они есть именно я не сталкивался но ну, не слышал в нашем и не слышал, чтобы мы работали по беспилотникам, может такое было. Но то, что беспилотники эффективны, и нужно понимать, что они сбиваются, они падают, они не пролетают обратно. Их должен быть просто постоянный поток, это недорогое удовольствие. Который, постоянный поток, который идет на фронт, да, они будут разбиваться, их будут терять. Но при работе с беспилотником современные средства дают, ну, повысят точность, эффективность работы артиллерии, ну, наверное, можно повысить раза в полтора в два. Собственно, тогда да, вопрос о точности и вопрос к артиллеристу, потому что, опять же, потому что война артиллерийская. Обе стороны обвиняют друг друга в том, что идет обстрел населенных пунктов, кто целенаправленно, кто там случайно, насколько, то есть обстрелы под населенным пунктом обстреливаются ли с той стороны целенаправленно населенные пункты на украинской территории и, соответственно, то же самое у нас. Ну, я сталкивался с тем, что населенные пункты обстреливали наши. И слава богу, там, где мы находились, это не привело к потерям. Обстреливали они, ну не просто так, они обстреливали, действительно выполняя определенную их боевую задачу. Они ее не выполнили, но тем не менее факты были. Я знаю, что соседние населенные пункты, и мы видим это ну, визуально обстреливаются очень плотно, вот это я точно знаю. А, я знаю, что у нас, ну, понимаете, я наводчик, то есть не наводчик я, а вообще обычный заряжающий, и иногда служу наводчиком. А, но наводчик в дальнобойной артиллерии он не видит, он ему дают параметры и он их вводит и все. А, из того, что я знаю, из того, что я слышал, из того, что я общался, а, у нас по моим данным, категорический запрет на э, работу даже вблизи населенных пунктов. Хотя, опять же, потому что я знаю, очень часто э, неприятель располагает э, различные артиллерийские средства вблизи, в непосредственном близи или прямо непосредственно населенном пункте. А что мы знаем, собственно, сейчас о неприятеле? Кто там бы. Ну, как бы понятно, что опять же артиллерист, дальнобойная артиллерия, возможно, в прямую это не видит, но тем не менее вы на фронте как бы постоянно общаетесь с теми, кто приходит оттуда, с кем воюет сегодня украинская армия? А... С Россией, с местными, Я местными думаю... с Россией, <связычные> с кем? Я думаю, что там в основном части, которые сформированы из местного населения я не знаю в каком соотношении но с очень большим количеством добровольцев из россии и при этом совершенно очевидно и я это точно знаю от тех людей которым я доверяю действительно видели ну, специальные части, да, там я не буду сейчас называть, что, вот, но специальные части, которые совершенно очевидно приезжали, совершенно очевидно, да, это, может быть, были небольшие э -э, российские профессиональные во военные, ну, там по многим причинам там был виден автомобиль современный, там были, ну, по, -по многим, э -э, по многим, как бы, факторам это было Ну, плюс, как бы, тех, поставки техники даже э, э, вот По не... поводу техники я сейчас скажу, то есть, просто вот э -э, тут... Логика логика следующая: значит, мы э, какой-то коли да, вот мы работаем артиллеристы, еще там рядом с нами, какое-то количество, э, в основном контрбатарейного борьба. Э, и вот какое-то количество артиллерийских средств противника подавляется нами, соседями. Э, вот я скажу так: там, где было вчера одна, сегодня появилось две. Где они могли быть. То есть, они же там часто заявляют, что это они отбелек украинской армии. Это ложь. Потому что есть. Я знаю один случай, когда украинская армия потеряла 4 БТР в Краматорске в самом начале да, войны еще, в общем, когда еще особо войны не было, действительно есть очень строгие инструкции по выводу техники и по уничтожению ее в случае невозможности вывода. Я случаев сдачи, тем более массовой техники, не знаю ни одного. И Совершенно очевидно, что если бы они ее бы захватывали, то они бы это делали бы видеофотофиксацию и всячески вот пиарили. Вот мы у хохлов там, или как там, у укров, да, укропов отобрали технику. А для меня совершенно очевидно, и я действительно готов под этим самым расписаться, что это российская поставки российской военной техники. Ну и кроме того, что я там действительно знаю из первых уст от человека, который живет на территории на оккупированной территории я с этим человеком общаюсь вот и он лично из своего окна видит проходы военной техники именно из россии это это я говорю про свой личный опыт Хорошо, такой вопрос еще, опять же, сейчас войска не, не действуют в отрыве, да, вот с, э, обстановки, то есть у всех есть, у кого смартфон, интернет, то есть новости, вы, я так понимаю, читаете, да, получаете. Да, да, Соответственно, не в вакууме живете, да? Ну, то мы есть... на огневой э, телефон не включаем. Ну, об этом, а, да, вот. но мы еще отдельно поговорим о мобильной да. связи. Да, ну, то есть там у нас нет, но, понятно, к нам э, действительно приезжает и замполит, рассказывает новости, и, ну, и сарафан на радио, поэтому, в общем, мы всегда в курсе событий. Ну, вот, собственно, в курсе событий быть, да, как бы война понятно, что никогда особо благосостояние не добавляет. Но тем не менее это как бы общественно-политическую ситуацию в стране вы знаете. Ну, да, конечно, настроение по этому поводу в войсках. Ну, Опять же, О чем можете говорить вот собственно, ну, да, кого знаете, я всегда, ну, с пониманием, что это э, объективная реальность, э, это то, в, в чем мы живем. Страна не может поменяться ни за месяц, ни за год, ни даже за несколько лет. Вот, конечно, э, мягко говоря, все расстроены уж очень медленными положительными сдвигами в нашем государстве. Люди готовы терпеть. Э, и многие же у нас оставили свои бизнеса, оставили свою работу, э, часто высокооплачиваемую. Не секрет, что в добровольческие батальоны часто идут люди обеспеченные. Ну, не только, но, но это часто бывает, часто и густо. Вот. И, конечно, есть бизнесмены, э, ну, есть руководители предприятий, я в том числе. и слово конечно... предприятие, литопысть живой? все в порядке? Да, да. Я вот был сегодня и вчера, и был просто поражен. Потому что он. Ну, я, понятно, конечно, и получал отчеты, но все равно я боялся, что я приеду, увижу. Что-то близко к развалу. Нет, слава богу, что хорошо. Вот, поэтому э, мы относимся с пониманием к ситуации, пониманием, что сегодня, ну, нужно решать вопросы в их какой-то логической цепочке. То есть сначала нужно каким-то образом прекратить военный конфликт или хотя бы его, ну, на какое-то время от, ну, не заморозить, ну, по крайней мере, как-то его вывести в какую-то понятную фазу. Вот. К сожалению, время подходит к концу, поэтому, пожалуй, последний вопрос постараюсь. Коротко. Волонтерская помощь, как бы мы ее уже затрагивали да, в сегодняшнем разговоре, но тем не менее, третий батальон, батальон Феникс, он и создан как бы волонтером, да, То да, есть, да. Ю, по инициативе Юрия Бирюкова. Насколько получает э, волонтерскую помощь армия? Насколько получает доброволь, э, добровольный батальон Феникс, созданный, собственно, волонтерами? Вот. И какие отношения с э, крестным отцом? Ну э, вообще э, волонтерская помощь она тоже получается по разным каналам идет, то есть есть которая идет через бригаду или через батальон и она попадает к нам в подразделение, а, есть которая идет непосредственно на служащих батальонов, в том числе и меня, да, вот через своих волонтеров, через своих знакомых я собираю, и есть когда просто по фронту едут бусики, а, вот там это наши, в том числе и снегиревские, о которых мы говорили и многие многие другие наши э волонтеры, которые приезжают, ну, наверное, раз в неделю обязательно какой-то бусик заезжают. Э -э мы действительно, конкретно наше подразделение, сегодня обеспечены всем, и мы делимся, ну, кроме там каких-то, мы уже заказываем. Вот, э -э то, что уж там, ну, у нас действительно есть уже бензопилы, генераторы, очень много всего необходимого нам дали волонтеры. А по поводу э -э Бирюкова, я хочу сказать, что, ну, во-первых, он продолжает поддерживать батальон, и мы с ним виделись вот три дня назад, когда уезжали в отпуск. А с другой стороны, я скажу, что лично я и большинство моих сослуживцев, читая в основном в Фейсбуке, ну, наблюдая за деятельностью Юры Бирюкова и других волонтеров, которые пошли работать в Министерство обороны, полностью поддерживаем их инициативы, готовы делать все, чтобы эти инициативы воплощали жизнь. И ну пользуются, пользуются большим очень уважением. Что ж, спасибо большое за то, что пришли к нам в гости. Спасибо, я надеюсь, что, что не последний раз. Спасибо. Удачи. А нашим глядачам я нагадую. что гостем нашей программы был Илья Шпалянский, боец 79-й аэромобильной бригады. До побачення.